Миш, Миша, вкусно? Хлеб с маслом, колбаска, огурчик. У каждой девочки есть вот такая полка с хламом. Короче, я сейчас это все буду разбирать, мыть. Ненужное выкидывать, красиво все складывать. Начала разбирать, нашла альбомы. Я вообще даже забыла, что я, кажется, фотки распечатывала. Ну, так когда Миха вообще еще мелкий. Прикольно. А это уже с садика с нашего. Там сколько-то, короче, много раз бесплатные фотосессии. Потом вот нам отдают фотографии. Видите, как прикольно. Это вообще с первого садика. Я так ржу над этой фоткой. Это Миша в костюме чертика. Боже мой. Весело. Вот тоже еще малой. Вот это последняя фотосессия. Смешной. Курочки. Это, наверное, первый или второй раз, когда мы вместе пошли тусоваться. Вот, даже такая есть. Ну, это уже мое. Кто сюда залез? Кто залез на кровать? Кто залез на кровать? Подбирается, подбирается. Чтобы жопу свою примостить.